автомобиль до уровня места наезда с момента его осветления, при условии, что пешеход движется в попутном направлении. Производство экспертизы было поручено экспертом Центра судебной экспертизы научно-производственной лаборатории судебной экспертизы города Алма. В заключение экспертов номер 8001 а с 2 августа. Основанность выводов экспертов, вызывает сомнения, в связи с чем срочно назначить повторную судебно-техническую экспертизу, Изучить следующие доводы и вопросы защиты. счет. На технической экспертизы основаны на положительных данных, полученных из показаний свидетеля и ничем не обоснованных предположений данных. Так, в первой формуле, использованной экспертами, на результате на которой основаны все дальнейшие расчеты, используется всего три величины. или автомашин и расстояние между его машиной и